Всем привет! Вы на канале Лев ТВ. Шоколадка Заятева. Привет! Как всегда, она вас замечает и чует, что вы рядом. Вот своим носиком чует. Поставьте лайк. Показывает, что мы будем шариками делать. Сегодня мы будем делать капитошки. Антистресс. Это шарики из крахмала. Перманентным маркером. Нарисуем мордашки, но это не очень надо. Если вы хотите не смешные. Ну, ладно, начинаем. Нам нужен будет крахмал, отрезанное горлышко от бутылки. Попросите взрослых, кстати, вам помочь отрезать горлышко от бутылки. Это маркеры, перманентные маркеры. Вот такие вот, синий и черный. Ну и шоколадка вот тут. Кто смотрит наше видео и не ставит лайк? Мне кажется, этот кто-то уже поставил. Да? Поставил лайк? Ну-ка я возьму этот лайк. Спасибо за лайк. Я пошла. Съела уже ваш лайк. Ну ладно. Она, короче, косточки покупает. Надо натянуть нам шарик. Ну, кстати, если вы не можете, то попросите взрослых помочь. Ну, я сейчас посмотрю. Не знаю, если ваш лайк уже есть, то, может быть, у меня получится. Кажется, лайк реально не поставил. Ну-ка. Поставили. Не могу. Вот, мама натянула. Ладно. Берем крахмал, как бы. Осторожно, ничего не запачкайте. А то потом придется отмывать. Или ляпайте сами. И станете белой мордой, типа потом. Так, я прикрываю. Крахмал есть. Легенький. Антистресс, реально. Это много. Ой. Лучше карандаш сразу берите. Чуть-чуть. Карандашик вот так. В крахмале все руки. Это грязная работа. Уж знаете. Слишком много крахмала не надо засыпать, а то будут проблемы. Чуть-чуть. Но на антистресс это не повлияет. Но может повлиять на время. О! Классно, это картошка. Теперь надо снять. Мам, поможешь? Что у нас получилось? Шоколадка. Ой, я пошла. Есть. Тут очень грязно. Новенький. Звучит даже хорошо. Классный. Можно его еще прилепить. О. Класснючий. Ну, еще одну капитошку будем делать. Опять же, остатки этого крахмала засыпаем. Или зарядка. Туф-туф-туф. Или зарядка. Туф-туф-туф-туф-туф-туф-туф. Туф-туф-туф. Туф-туф-туф. Или зарядка. Туф-туф-туф-туф-туф-туф. Ну, теперь мы рисуем глазки. Ну, конечно же, вот этими фломастерами. Берем, кладем, от крахмала вытираю. И теперь жмякаем. Буду рисовать
ласки. Он будет у нас вот таким. Прикол. Хрустит очень хорошо. Шарик. На-на-на. Эй, йо. Hello. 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 Вот. Всем пока.